В этот раз мы узнаем, как греет надья. Я взял с собой термометр. Сегодня на улице обещают минус 27. Значит, разожгу надью и посмотрю, какая будет температура в палатке с надьей. Собираюсь ночевать. This wood is very strong. Видно, минус 25. Время 18:00. Запалил надьюшечку. Ну, горит она не интенсивно, но есть огонь, не совсем тление. Есть огонь, греет хорошо. Да, и со временем там, что у нас? В общем-то, можно сказать, что она вошла в режим. Тепло дает. И время 21:14. 22:32, минус 24. Занесу термометр под этот навес. И буду замерять, насколько теплее вот под этим навесом. Это, можно сказать, экран. Навеса тут как такового нет. Проверить, держит ли этот экран тепло, отдает ли он его. И возможно ли с надьей спать с таким экраном в мороз. Прошел час. 23:34 сейчас. Термометр у нас показывает на месте, где я сижу. Ну вот, минус 19. Вот здесь вот реально холодно. Спина немножко так даже подмерзает. Но ногам очень тепло. На часах 0:36. Прошел еще час. На градуснике минус 18. Минус 16. Но я его сейчас чуть-чуть на 10 сантиметров подвинул ближе. Почти к краю. Никакого плюса нет. Не было бы комфортно спать. Тепло за счет того, что ноги в тепле постоянно и тело наклонено к костру. Но сзади сидеть, сзади чувствуется холод. 1:30, 1:31. Смотрим на термометр. Пошел снег. На термометре минус 16. Ничего не поменялось. Оно все разгорелось, и теперь настолько жарко, что я хочу закинуть ноги наверх. Потому что уже невозможно. Можно подпалить ноги себе, волосы на ногах. Кажется, я его воткнул. Нет, все-таки не хватает жара слева. Не хватает вот этого вот расстояния, но слишком большое. Поэтому разгорелось до середины с правой стороны. 3:31. Так, следующий замер температуры. Минус 10. Пока что это рекорд за все время. Так, ну что, я сейчас подкинул с левой части там немножко хвороста, немножко подразгорится, просядет верхнее бревно. Вот, и будет
левая часть вот эта вот гореть. И потом сделаю замер температуры. Так, следующий замер 6:33. Последний был в 3:30. И я продремал два замера в 4:30 и 5:30. Было тепло, очень комфортно, что я прямо аж стал засыпать. Вот, до сих пор жарит. Вот правую сторону я вообще не трогал. Сейчас только передвинул 2 минуты назад на 20 сантиметров подальше, потому что печет так, что аж горят ноги. Пока она горит, греет очень хорошо. И вот сейчас пошел самый жар, вот последние 2 часа. Очень комфортно, но температура все равно на градуснике, на коврике минус 10, минус 9 сейчас. Но я подремал. Так, ну судя по всему, немножко потеплело. Погода в Сыктывкаре сейчас. Гисметия 19,5. По ощущению минус 25. Холодно или нет, сказать не могу. Здесь у меня жара. Там готовится молоко с какао. На моей щепочнице, прямо на надье. Это произведение искусства. Так, ну вот прошел еще час, 7:39 уже. Так, надья горит 10,5 часов. Запас еще на пару часов точно есть. То есть все правда, то что пишут, 10-12 часов она гореть будет. Смотрите, в зависимости от интенсивности. В общем-то жар дает. Сейчас буду ее тушить, собираться домой уже. Вот, и по поводу фонаря еще хотел сказать. Фонарь переделанный, который на литий-ионные аккумуляторы, светит с 4:30. Время 7:30. То есть уже 15 часов светит. Так, ну двоякие ощущения оставила надья. Значит, долго готовить. Пилил я их, наверное, часа 2 вот этой вот своей пилой. Ну, вместе с поиском стволов. Дальше разжигаешь ее часа 2, и тепло у меня дала она хорошее, при котором захотелось заснуть прям. Это через 6 часов. I want drink.